Я переехал в старую хрущевку. Все было нормально, пока не стал слышать стук из шкафа. Всегда в 2 часа 44 минуты. Четкий, как кулак по дереву. Я проверял, пусто. Даже купил камеру, направил прямо внутрь. На записи ничего. Но звук усиливался. Будто что-то злилось, что я не открываю. Вчера ночью стук стал громче. Я не выдержал и распахнул шкаф. Никого. Но внутри была старая записка. «Спасибо, теперь ты стучишь». И с тех пор тишина. А теперь, каждую ночь в 2 часа 44 минуты, я просыпаюсь внутри шкафа. Ha ha ha!